Добрый день. Приобрела в интернет-магазине onlinetrade.ru свою очередную покупку. В этот раз мой выбор пал на микроволновую печь. Сразу хочу сказать, что данную микроволновую печь я приобрела уже как год точно назад, только сейчас решила на нее снять видеообзор, чтобы показать, как она работала, как она эксплуатировалась и в каком состоянии она сейчас пребывает, да, так сказать, уже спустя год непрерывной работы. В микроволновой печи делаем абсолютно все, и греем воду, и греем продукты, и греем себе еду и ребенку, поэтому микроволновая печь работает в нашей семье, по крайней мере, буквально каждый час беспрерывно, беспрестанно и выполняет свои функции, так скажем, уже на протяжении целого года на ура. Сразу хочу сказать, что данный товар приобрела в интернет-магазине onlinetrade.ru. В данном интернет-магазине приобретаю в последнее время почти все товары. Всегда очень довольна и качеством обслуживания, и быстротой доставки товаров, и, соответственно, гарантийным обслуживанием. Вот конкретно данная покупка мной была нечаянно сломана буквально полгода назад. Обратилась сначала в интернет-магазин onlinetrade.ru, потом обратилась в сервисный центр по данной фирме. Взяли микроволновую печь, починили, все оперативно, быстро, и она работает как часы с тех пор заново. Как видите, в данной модели шнур не очень большой, то есть микроволновую печь нужно ставить непосредственно ближе к розетке или пользоваться удлинителем, как это происходит в нашем случае. Табло, на котором переключение идет и скоростей, и мощности, и открывание двери. В принципе, стандартное. В любых микроволновых печах вы такое табло, так сказать, увидите. Дверь открывается благодаря нажатию на кнопку. В принципе, это тоже стандартная функция. Внутри вы видите, в принципе, абсолютно обычную микроволновую печь, как и любые другие печи, да, они, в принципе, все очень похожи друг на друга. Небольшая тарелка, в принципе, достаточно такого объема микроволновой печи. Здесь помещается и тарелка с супом, и тарелка с кашами, и стаканчик с водой. Микроволновая печь внутри видны, да, как вы видите, следы эксплуатации, но это говорит о том, что она непрерывно использовалась на протяжении целого года и в таком вот состоянии. В принципе, микроволновая печь меня не подвела еще ни разу. Покупкой очень довольна. Данная фирма себя зарекомендовала хорошо, хотя и приобретала ее впервые. Хотелось бы отдельно сказать по интернет-магазину onlinetrade.ru. Данный интернет-магазин лично я очень люблю, потому что здесь всегда, в принципе, демократичные цены и система скидок, относящиеся к каким-либо праздникам, таким как 8 марта, 23 февраля, Новый год, дни рождения, всегда очень радует. Всегда можно приобрести товары по более сниженным ценам, чем в других магазинах города. Доставка очень быстрая, оперативная. Сейчас в интернет-магазине onlinetrade.ru доставка происходит буквально на следующий день. То есть вечером, например, я произвожу заказ, утром мне уже доставляют мой товар в ближайший пункт выдачи, который находится лично у меня прямо рядом с домом. Вот, например, данную микроволновую печь я забрала самостоятельно, даже не прибегая к помощи мужа. Она не очень тяжелая, шла в стандартной коробке обычный. Продавец-консультант проверил мне печь в самом магазине на работоспособность. Там тоже есть розетки в стойке выдачи товаров. То есть все очень дружелюбно, оперативно. Забрала микроволновую печь домой. Она, в принципе, не тяжелая. И с тех пор вот она наш незаменимый такой помощник в хозяйстве.
Что хотелось бы сказать, то что гарантийное обслуживание, как в нашем случае, полностью соответствует. То есть это дает право и мне, и всем вам, да, и всем покупателям, я думаю, данных продукции в интернет-магазине onlinetrade.ru быть уверенными, что продукция полностью качественная, полностью настоящая, не подделки, обладает гарантией производителя. То есть, если это гарантийный случай какой-либо поломки, то ее легко можно устранить полностью бесплатно. Всем очень довольна. Данную микроволновую печь рекомендую к приобретению. Рекомендую также интернет-магазин onlinetrade.ru. Кто еще для себя его не открыл, все попробуйте там что-либо заказать. Я думаю, останетесь полностью довольны. Всем спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.